Сегодня хотел бы рассказать как раз про гидроизоляцию душевого угла. Это полимерная гидроизоляция, про которую я говорил ранее, по цементной штукатурке. Вот за мной как раз видно граница, где мы загидроизолировали, а далее осталась цементная штукатурка. Если бы мы использовали гипсовую, то пришлось бы гидроизолировать весь санузел. А здесь большой санузел, во-первых, это дополнительные деньги, во-вторых, при цементной штукатурке нет необходимости. Далее, то есть каким образом мы делаем гидроизоляцию, используя вот такую вот мембрану, которая у нас идет в углы, монтируется, примазывается прямо на эту самую полимерную гидроизоляцию. Это нам обеспечит максимальную гидроизоляцию санузла.